Это именно запах адреналина. Не для семенина, он больше для такого активного мужчины. А есть мужские духи, от которых все девушки текут? Конечно. Смотри, как они работают. Это, знаешь, сразу вспоминается сцена, если смотрели фильм «50 оттенков серого». Сказать свое честное мнение. Мужчина, который знает, что он хочет. Я плохо разбираюсь вообще в машинах, но это какая-нибудь, знаешь, агрессивная машина. То есть, если бы ты ощутила этот аромат на мужчине, на барне, Желание как минимум зафлиртовать, как минимум. какие у тебя вызывают эмоции? Желание подчиняться. По 10-бальной шкале, если оценить. Но это 100 из 10. 2 пшиков этого парфюма хватит на весь день. И да, он безумно нравится девушкам.